Всем привет! Сегодня первый раз, когда я вам не расскажу адрес заведения, куда мы отправляемся. Таковы правила. Ну а вы на канале Агробар. Меня зовут Алексей Косичка. Это проект «Барная карта». Мы отправляемся в секретное место – камин. Правда? Сначала надо позвонить. Погнали! Ребят, всем привет! Добро пожаловать в камин. Всем, кто приходит на впервые, полагается небольшая экскурсия. Начинается она с гардероба. Это вот там. Там оставляют верхнюю одежду и переобуваются в тапочки, которые вы найдете вот здесь в белой корзине. Когда будете готовы, проходите дальше, я вам все объясню. Так, ну что, начнем вот с этого. Раз. Два. И проходите, присаживайтесь. Итак, как я уже говорил, место у нас довольно необычное, но сразу скажу, что это не секта, не свингер-клуб и не тайное общество. Это скорее большая старая квартира в центре Москвы, куда люди приходят тусоваться на большой домашней вечеринке. В общем, представьте себе, что вы на первом курсе, родители уехали на дачу, и вас позвали на студенческую вписку, где уже тусуются ваши друзья, но вы там впервые. Вот примерно какая здесь атмосфера. Можете называть это квартирник, вписка, хата, флэт. Мы называем это камин. Здесь можно проводить время как в баре, сесть за стойку, заказать коктейль, поесть, послушать музыку, а можно тусоваться как в гостях у друзей. Ходить по разным комнатам, знакомиться с людьми, изучать пространство, все трогать. Можно играть на гитаре, в приставке, в настольные игры, петь, танцевать, есть курилка. Можно пойти на кухню, познакомиться с поварами и выпить с ними, если они будут в настроении. Можно сидеть на ковре, валяться на диванах, при желании даже поспать или принять душ. Мы не против, у нас все для этого есть, только спросите. В общем, другими словами, у нас здесь делают не то, что принято делать в приличных местах, а то, что делают в гостях у друзей. Поэтому переобуваются, потому что мы дома, и у нас чистые полы. В общем, о нашей более подробной истории, о том, откуда все взялось и как это получилось, мы расскажем чуть позже. Вот. А пока что давайте поговорим о наших правилах, которые у нас есть для того, чтобы поддерживать нашу необычную атмосферу. Значит, во-первых, у нас всегда закрытая дверь, поэтому вход только по звонку по предварительной договоренности, а выход только через кого-то из нас. Поэтому, когда вы соберетесь домой, попросите, чтобы мы вас проводили, потому что дверь закрыта. А во-вторых, у нас здесь жилой дом, над нами есть люди, пусть и через этаж, но мы не хотим их беспокоить, чтобы они потом не беспокоили нас. Поэтому не устраиваем супершумные дискотеки и просим наших друзей тоже сильно не шуметь. И в-третьих, к нам не приносят запрещенные вещества. Собственно говоря, просим не создавать нам лишней головной боли, нам хватает просто выпивших людей, это наша традиция, так что без этого, пожалуйста. Вот. Далее, браслетики на ваших руках. Это номера вашего личного счета. Они нужны потому, что у нас люди не сидят за столиками, все свободно гуляют с места на место, бегают из комнаты в комнату и в разных местах получают разные вещи. В баре напитки, на кухне еду, а в гостиной стоит пара холодильников, из которых вы сможете сами взять пиво или сидр. Там уже домашняя вечеринка, все свои, почему бы и нет. Так что, когда попросите что-нибудь поесть или выпить, вас спросят, какой у вас номер, и все запишут на ваш счет. А если возьмете что-нибудь с холодильника самостоятельно, то подойдите к бару и покажите, что взяли. Просто вот я взял пиво, вот мой номер, запишите, пожалуйста. Все просто. Соответственно, перед уходом в баре рассчитываются, вам срежут браслетик и отправят домой назад в дикую природу. Всем, кто приходит нам в гости, полагается рюмочка. Так что угощайтесь. Наша настоечка. Опа. И когда выпьете, оставьте рюмочку при себе, я вам в конце покажу, куда их отнести. Ну что вы уже видели? Вы уже видели наш гардероб. Вы уже видели нашу комнату для экскурсий. Там у нас есть видак. Когда не проходит экскурсии, можно дойти посмотреть старое кино. Здесь туалеты. Есть пара кабинок и рабочая ванная. Можно принять душ, можно пофоткаться. Классные получаются фотосессии. А еще очень удобно, когда летом дома включают горячую воду. Можете прийти к нам с полотенцем. Здесь доска объявлений. Можно оставить какое-нибудь послание кому-нибудь, продать машину, я не знаю, или еще что-нибудь. Пойдемте дальше. Это наша гитарная. Здесь у нас, собственно говоря, есть инструменты. Можно побренчать, попеть, почитать матерные частушки или стихи. Есть вот стена с ностальгическими плакатами. Может, у вас тоже в комнате такие раньше были. Тут даже есть некоторые мои. Собственно, здесь можно закрыться шторами и устроить квартирник, чтобы не мешала музыка снаружи, и попеть. Здесь у нас разуваются. Давайте сделаем это, я объясню, почему и зачем. Это наша комната отдыха или детская.
сюда к Вите заходит босиком. И тут у нас мягкий пол, мягкие стены, двухэтажная кровать, можно поваляться даже на втором этаже. И старые приставки здесь и там. Есть всякие Super Nintendo, PlayStation, в общем, можно поиграть в какой-нибудь ретро и зачилить. Это наша гостиная. Здесь у нас происходит основной движ. Собственно, что у нас здесь есть? Здесь находится бар. Здесь у нас небольшая сцена с диджейкой, стеллаж со всякой всячиной, диваны для отдыха, мини-танцпол. Это холодильник с пивком. Отсюда можно брать все, что вам понравится и захочется. Просто хватаете, открывашки здесь, пробочки сюда, а отмечаться в баре. Собственно говоря, кроме пивка, в баре у нас можно попросить у ребят коктейли, всякие джин-тоники, вино, крепкий алкоголь. Не стесняйтесь, спрашивайте, у нас много чего есть. Мы можем выглядеть как какие-то странные ребята из подвала, но на самом деле все раньше работали в хороших коктейльных барах, так что можем удивить. Пойдемте дальше. Сзади вас находится у нас большой красивый камин, наш символ, центр притяжения. Здесь есть безалкогольный столик, можно самостоятельно заварить себе чай, кофе, какао, никого не спрашивая, сколько угодно. В этом холодильнике у нас сидр и темное пиво. А вот это комната родителей, туда ходить не надо. Вы знаете, на любой вписке есть комната, куда ходить не надо, у нас она вот здесь вот, чтобы нас не заругали. Так, здесь у нас курилка. Смотрите, какие у нас правила. Если у вас электронка, то их курят где угодно. А вот если у вас стики или же сигареты, то это вот там. Держите дверь всегда закрытой и пойдемте, пойдем. Здесь может быть сколько угодно человек, хоть 5, хоть 10, хоть 15, но сигареты одновременно курят только 3, чтобы не было слишком сильно накурено. Айкосы не в счет, можно курить без очереди, в любом количестве, а вот сигареты не более 3 штук одновременно. Тут же у нас есть телек, можно смотреть старые клепешники, футбол, кино, в общем, что захотите. Это кухня, сердце нашего дома. За кухню отвечает наш шеф Макс. Вот, может покормить вас сегодня до 2 часов ночи. Если голодные, вот там на доске написано, что ребята готовят. Приходите, выбирайте, спрашивайте аллергены и заказывайте. Когда это готово, ребята оставляют ее на столе, здесь или там. Вы забираете ее сами и идите, где вам нравится. Можно здесь, можно по всему камину, где хотите, где угодно. А когда вы поели или попили, и у вас образовалась пустая тарелка, или рюмочка, или любая другая посуда, то когда вы на вписке, надо поставить ее в раковину. Пойдемте покажу, где это. Это наша последняя комната. Это наша мойка. Собственно говоря, сюда тоже можно и даже нужно. Собственно, как я уже говорил, что у нас не совсем стандартное кафе или бар. У нас здесь скорее такая комьюнити, большая вписка, где так уж вышло, что готовят коктейли и можно еще поесть. Но посуду за собой убрать хорошо. Так что оставляйте в раковине и забудьте о ней, мы помоем. Ну и в целом не стесняйтесь приходить сюда, чтобы провести время. Что дальше? Дальше я закончил, вы теперь свободны. Идите, возьмите себе что-нибудь выпить, ведите себя хорошо, осваивайтесь и добро пожаловать. Кайф. Спасибо. Это барная карта. Ребят, во-первых, хочу представить парней. Максим, Илья. Парни, представьтесь и скажите, за что вы здесь отвечаете. Ну, всем еще раз привет, как минимум привет тебе еще в том числе. Меня зовут Макс, я художественный руководитель проекта «Камин» и фактически организую все разные мероприятия, интересные экспириенсы в этом проекте и доме. Илья. Меня зовут Илья, один из идейных вдохновителей этого пространства. Взял на себя эту обязанность, потому что многие нас считают таким обычным барчиком, куда можно прийти и выпить пиво, но все-таки мы коктейльный бар первоначально, и вот за это наполнение как раз-таки я и отвечаю. Что вот этот молодой человечек делает на этой фотографии? Который посередине на телевизоре. Нормально. Фоточку вот сюда поставим, ребята. Да, хорошую фотографию нашел. Первоначально, когда мы задумали и реализовали камин как пространство для себя и для своих друзей, такой маленький подвальчик, где мы экспериментировали и из чего мы и выросли в то место, в котором мы находимся. Нас было 5, мы задумывались над ростом дальнейшим и понимали, что своими силами мы не совсем вывезем то, что нам предстоит, и искали еще одного компаньона, который к нам присоединится. И там, размышляя впятером, мы поняли, что это может быть только один человек, один ресторатор, с которым мы готовы сотрудничать. И так получилось, что спустя несколько дней он сам к нам обратился с предложением. Это был, да, Данил Гольман, один из основателей бара «Бикс», Мицва, сионист,
и сейчас уже впоследствии в других странах успешных проектов. Чуть-чуть прерву, вот здесь будет обзор на Митсу, перейдите, посмотрите подсказочки. Ребят, сейчас с вами вот Дани Гольман, да, но давайте все-таки расшифруем, откуда появилось название камин, что оно означает. Давай я расскажу, что могут думать люди, которые к нам, наверное, приходят, и то, что потом к этому названию прилипло, а Максим уже конкретики добавит. Чуть-чуть. Да. Ну, камин созвучно английскому слову come in, что такое? Зовем к себе в гости, где-то на подсознании гостей, ну, на подсознании людей, которые к нам приходят, играемся. При этом камин, возле которого в том числе мы сидим и ведем беседу, это такое уютное место внутри квартиры, где хочется посидеть, отдохнуть, отпустить весь предыдущий день. И если ты сел рядом с другом, поделиться чем-то таким сокровенным. Это вообще, в принципе, часть нашего концепта. Это разговор по душам между людьми. Возвращаясь к названию, фактически просто Илюха написал в столбик наши имена, типа людей, которые все это сделали. И по факту камин — это аббревиатура наших имен. И Коля, Артем, Максим, Илья и Никита, так вот все и родилось в единое слово, как камин. Ребят, откуда вообще появилась концепция, идея такой концепции, идея открыть, ну, по сути, не заведение, а квартиру, и под нее, и в нее встроить заведение? Ну, давай тоже немножечко начну, так как нас сегодня в том числе двое, мы с Илюхой будем на подхвате. По факту, на самом деле, мы все друзья, которые в барной индустрии крутимся уже большое количество лет. Но если там сказать, что мне там 33 года, а лет в 16 я первый раз зашел за барную стойку, вот, также и чуваки тоже очень много где поработали. И в какой-то момент мы осознали, что поработав долгое время на разных дядечек, тетечек, в разных там барах, городах, и в том числе и странах, у нас собрался свой какой-то жизненный опыт и понимание того, как может вообще в принципе попробовать выглядеть в барной индустрии проект. И мы для начала просто решили сделать себе спот, где бы мы сами могли себя каким-то образом проявлять, заниматься в том числе в индустрии интересными делами и просто открыть локацию, в которой просто начали бы приходить наши друзья, вместе с ними мы бы где-то что-то пробовали, опять же свои идеи воплощали в жизнь и смотрели, как это работает. А все-таки друзья, они хоть отчасти и там, знаешь, люди, которые много чего тебе простят, но и в том же самом моменте одновременно они много чего тебе смогут сказать, где есть какие-то движухи, и поэтому это просто была локация, в которой мы все собирались, проводили классное время, дурачились, деградировали, веселились и таким образом проводили время. Поэтому камин пошел оттуда сам по себе как таковой. Но так как мы там без какой-то большой подушки были все, мы понимали, что денег не так много, скидываться нужно из того, что мы имеем, и отталкивались не только, понятно, от этого, но и вот то, о чем сказал Максим, именно там сделать что-то для себя, сделать что-то для друзей, но при этом с ограниченным количеством денег. И вот так все начало зарождаться, начало перемешиваться в голове и концепция, и наша возможность, и родилась квартира. Друзья, как вы знаете, все наши выпуски выходят при поддержке компании Агробар. Агробар – это крупнейший российский производитель фруктовых и ягодных пюре. В ассортименте нашей компании более 70 видов пюре. Моновкусы, такие как манго, маракуйя, гуанабана, каламанси. Эксклюзивные миксы – глинтвейн, облепиха, имбирь, малина, маракуйя и многие другие. Ознакомиться с полным ассортиментом вы можете на нашем официальном сайте agrobar.org. Ссылочка будет в описании. А еще в описании вы найдете мой бессрочный промокод на скидку 10% на покупки в нашем интернет-магазине с доставкой по Москве, Московской области, Санкт-Петербургу и Ленинградской области. Готовьте разнообразные десерты, блюда, напитки с Агробар и продолжайте просмотр. Ребята, ваш адрес – это такой, секрет Полишинеля. Но, тем не менее, вы попросили, не озвучивать нигде это. В чем прикол?
Мы за сарафанное радио, за комьюнити и за то, чтобы люди приходили и приводили к нам своих людей. И если, скажем так, взять процентное соотношение, даже банальное, 90% к нам приводят своих друзей, коллег, мам, пап, родителей, детишек, кошечек, собачек, и лишь реально 10% попадает к нам вообще откуда-то, узнав о нас в небольшом количестве, знаешь, там, интернет-пространстве. И этот момент просто к тому, что мы выступаем больше не за количество там людей, которые вокруг нас, а за их качество. И пускай, что раз в месяц мы узнаем 2 новых, но классных людей, нежели 300 человек нам придет, и мы не будем знать, кто, как, что, кого, откуда и что вообще, в том числе от них ждать. Важный момент, как раз следующий вопрос. Расскажи прям вот алгоритм, как новому человеку попасть к вам сюда. Блин, это каверзный достаточно, кстати, вопросик получился у тебя, хоть и настолько простым. Но на самом деле в небольшом количестве, скажем так, пабликов у нас есть информация, да, не будем там ремарочки сайтов делать, где нас можно найти, но так... Подожди, допустим, есть сайт, Ага. на нем вы, но даже узнав этот номер, я же не зайду, позвонить Придется сюда. набрать. Я типа прям, я позвоню, но вы такие, а ты кто? А это, видишь, же тоже Ты меня классно. не пустишь, если Нет. Поэтому как вот прям расскажи алгоритм, как сюда Разговор будет все равно заведен. И очень классно, когда даже по телефону ты набираешь в какое-то там заведение, бар, ресторан, тебе здравствуйте, на связи там хостес Алиса, там, образно говоря, как хотели бы столик забронировать, что-то идет, все-таки такое общение. А когда нам ты позвонишь на телефон, мы скажем: привет, Макс на связи. Чего, блин, сделаешь? Позвонишь? Все, А я, кстати говоря, чем чаще задумываюсь, чем чаще неправильно его говорю, поэтому надо расслабить свой мозг. Да. И, соответственно, мы просто скажем тебе: привет, как тебя зовут, как дела, откуда ты о нас узнал, с кем идешь. То есть мы уже по-дружески начинаем вести разговор с человеком и понимаем, что да, он узнал где-то из интернета, еще что-то. Мы говорим: смотри, будь готов к тому, что у нас дом, у нас вот такая атмосфера, обстановка, типа, будь готов одеть тапочки, послушать небольшую вводную часть, если тебе хочется сюда попасть. Ну и в том числе, таким образом, мы уже людей немножечко разминаем и расслабляем к тому, что, это как ты в гости ходил. Понятное дело, раньше мобильников не было, все звонили там в домофон и в дверь, но все равно ты из хаты выходишь такой: так, Колян, там из серии, я через 15 минут к тебе зайду, одевай тапки и принимай свой душ. А второй способ, самый простой, как я сюда Это попал? обычно вон друзья снимают, фоткают, выкладывают, знакомятся и говорят: Лёх, блин, пошли, покажу, есть классное местечко, познакомлю с друзьями. Причем, что как бы чаще всего так и получается. Вот, примерно как-то так, если в 2 словах попробовать. Ребят, скажите, пожалуйста, вот я пришел сюда, как вы вообще работаете, график, да, и какое наполнение, что мне ожидать, какая разница, будний день, выходной день, какая программа здесь, что происходит? Но мы работаем со среды по воскресенье с 8 вечера до 2 ночи на вход. Можем задержаться чуть там подольше, в зависимости Выходные то же самое? Да. Ты зайти можешь до 2 ночи, да. Все, я тебя понял. Дальше мы там по наполнению количества людей решаем, там по загруженности, по собственным силам. Можем и там в 2 часа также уже начать закрываться, если Можем нет. закипеть и до 8 утра. Типа. Да, По-всякому, потому что Вряд ли в пятницу, в субботу вы в 2 часа закрываетесь. точно нет. Да. Знал бы ты, во сколько мы уходим отсюда. Да, Как-нибудь мы тебя тормознем с собой, и у тебя вообще, возможно, дальше докрасится вся картинка. Окей, а по наполнению что здесь происходит? Потому что вы какую-то тематику каждую неделю придумываете. Делаем тату-фестивали, разные кинопросмотры, музыку, опять же, не только электронную, но и живые концерты, стендапы, стихотворные вечера. То есть мы осознаем, что люди вокруг нас разные, и зацикливаться на какой-то там отдельной одной категории, такие: так, все, мы только стендап, и год будем его делать. Нет. Поэтому каждый, придя сюда в новый очередной день, во-первых, познакомиться с новыми разными интересными людьми сам для себя, и таким же образом что-то новое черпанет. И вот так вот мы и зацикливаем. То есть, скажем так, люди к нам приносят идеи, а мы являемся таким звеном, которое в том числе и для себя, и для них помогает их как-то реализовать и воплотить. Уже давно висит этот вопрос. Парни, был же первый камин. Расскажите про него. Был. Но когда меня спрашивают о том, что здесь происходит и как,
я говорю, что каждый человек, который сюда попадает, прикладывает руку к созданию и атмосферы, и самого пространства. И наши гости являются неотъемлемой частью того, что здесь происходит, а мы больше как вектор, который направляет все их действия. С нами долгое время были наши друзья там где-то на подмоге, где-то поготовить напитки, где-то помыть посуду. И вот спустя время они стали неотъемлемой частью и столбами того, что происходит уже в новом камине. А вот о старом пусть расскажут они лучше сами. Это барная карта. Парни, привет. Давайте начнем с того, как вас зовут и чем вы здесь занимаетесь. Меня Лех зовут, это Димон. Мы также с ребятами живем здесь, занимаемся нашим прекрасным домом, в котором ты сейчас находишься. Занимаемся огромным количеством всего. Собственно говоря, если есть какая-то конкретика у тебя, задавай, я тебе отвечу. Будет чуть-чуть позже конкретика. Лех, ты тусил в первом камине и стал теперь работать с ребятами. Правильно? Тусил это слабо даже говоря, супер мощно тусил там, потому что, да, с ребятами я очень сильно давно знаком. Мы встретились однажды в одном из первых баров, и со всеми ребятушками я познакомился там, это было хреново тучу лет назад. И да, в один из дней ребята открыли дом, первый камин, искали, залетай в гости, я залетел к ним, и я помню историю, я всегда рассказываю им, что я был человеком, который первым ночевал в курительной комнате в один из первых дней камина. Собственно говоря, проснулся как в пепельнице, но с огромным удовольствием и с сильным похмельем. Вот такая история. Дима, а ты был в первом камине? Да, я был в первом камине. А ты был в первом камине? Нет. Вот и все. Вот и всё. Расскажите тогда, что было в старом камине, чем он отличался от того пространства, где мы сейчас уже находимся? Слушай, ну отличие было колоссальное, как минимум в размере, потому что это была супер маленькая камерная квартирка в подвале жилого дома, в который приходили ребятки, и самая основная история была, почему мы туда приходили, потому что ты, приходя туда, каждый раз встречал своих друзей, по сути, было такое ощущение, что оттуда даже никто не уходил. Как минимум была дверь закрыта на ключ, это был темный подвал, и ты, приходя каждый раз туда, видел одних тех же людей, которые там, мне кажется, прописались. Мы, собственно говоря, также там прописались, одно время помогая ребятам заниматься какой-то определенной деятельностью, вставали на кухню, готовили напиточки, убирали пепельницы из курилки, общались, играли на гитарах, собственно говоря, и поддерживали ту самую атмосферу. И, собственно говоря, еще раз скажу, собственно говоря. Вот. Дима, а как ты первый раз попал в камин? Блин, я работал с Колей тогда в баре в одном, и он такой мне, я со временем уйду, а он был барменджером. Я такой, окей, ладно, жаль, конечно, этого добряка. Он ушел, и однажды мне пишет, у нас все получилось, вот адрес. Я такой, ладно, приезжаю и такой, вот козлы сделали, да, а я еще нет. И все, я начал ходить просто постоянно со всеми. Ну, как Леха сказал, все свои. То есть, если здесь ты видишь, что тут 200 плюс квадратов, там 60, и там 30 человек уже битком, но ты заходишь и типа такой, все здорово, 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 потом, Леха, это кто? Да, это нормальный чел, типа, это чей-то там кореш и еще. Ну и в целом, наверное, все. Что еще могло отличить? Вы присоединились к команде уже здесь или еще там? Ну, как сказать, мы есть. мы готовили эту команду, чтобы она нас Учили приняла, их. да, Учили этих показывали все, на что мы способны, чтобы у них потом не было вопросов. Не, в старом камине я, наверное, порядка там 5-8 раз выходил как будто полноценно в смену, когда, ну, чуваков было 5, у них был какой-то выезд, они уезжали, и Коля такой, я, значит, в воскресенье один остался, возьмешь выходной, поможешь мне? Я такой, ну, окей, приезжаю, и вот мы вдвоем, типа, на весь камин, у тебя вход, бар, курилка, кухня, мойка, все. Но было круто, и сейчас Слушайте, круто. а тот камин, он же был нелегальным, да, так назовем. Как бар нелегален. Слушай, ну, собственно говоря, не было плана открытия бара. Это было место встречи людей, это был спотик, как говорится, в таком понимании. Все приходили пообщаться, встретиться, если они хотели что-то выпить, у них было с собой что-то выпить. И, собственно говоря, мы общались, наливали друг другу напиточки, и нам не обязательно нужно было это, скажем так, как правильно сказать, делать это из этого культ какого-то бара. Это была квартира, как гости. В гости же нелегально нельзя вы зайти. в тот момент в барах работали в других, да? Да, конечно, да. Мы И не потом останавливались. грянул ковид.
Да, это было классное И время. вот что происходило в то время? Слушай, ну, было жестко. Много выходных. Много выходных, отсутствие понимания, что делать дальше. Но, собственно говоря, в те моменты, когда ничего не работало, ребята, по сути, могли также работать, но мы начнем с того, что мы не работаем, а трудимся, как минимум. И в то время мы, по-честному, заботясь о людях, не открывали дверь камина, никакой деятельности там не происходило. Но мы, собственно говоря, наращивали какие-то наши новые идеи, чтобы их потом внедрить вот в это новое пространство, в котором мы сейчас находимся. А как вы пришли к тому, ну, если вы знаете, что, ну все, ребят, ну, мы переросли вот это 60 квадратов, нам нужно большее пространство, большее заведение. Слушай, да элементарно, это вопрос в комфорте нахождения своего личного и комфорте нахождения людей, которые у тебя дома находятся. Когда тебе элементарно не хватает времени, чтобы сходить в туалет или покурить еще одну сигареточку, или ты не можешь зайти на кухню, чтобы поесть или что-то выпить, ты понимаешь, что тебе нужно расширяться. И как минимум, в том числе, новое пространство нам помогло это сделать, и теперь огромное количество людей могут быть с нами одновременно здесь. А многие ли гости из первого камина переехали во второй? А кто ваши вообще гости, как вы их сами видите? Да переехали все, потому что переехали все. Да, как мы видим своих гостей, да, Ну, нету... кто к вам приходит, как вы вот с той стороны? Ну, типа, давай, ты вот жил 5 лет там, условно, на Таганке, да, переехал на 905-го, и кореша такие, мы к тебе в гости больше не поедем, ты что-то отстой, переехал далеко, теперь не круто. А тут мы переехали, сука, 1,5 километра. Ну, хорошо. Как ты видишь своих гостей? Кто к вам приходит? Ну, сейчас не надо только вот это все наши друзья. Ну, хотя, наверное, здесь это Ну, канает. вообще не все, типа, у меня мало Вы же друзей. выросли, ну, здесь Тут уже друзья есть- Лехи тусуются, там, друзья Ильи, они меня обижают. Иногда приходят мои друзья, они за меня заступаются. Вот. Да не, на самом деле, короче, есть два пласта людей, я так это вижу. Это пласт людей, которые ходят сюда стабильно, постоянно, которых мы знаем больше, чем в лицо, которые заходят, здороваются со всеми за руку, там могут помочь выкинуть мусор, принести ящик пива там и такое. И есть, ну, у меня в голове это такие туристы, знаешь, которые, они приходят сюда не столько в бар, сколько в музей, потому что нам сказали, мы прочитали все. Приходят эти вот девочки в платьицах, на каблуках и такие... разуться, я не могу, у меня образ. Мы говорим, малая, какой образ? Ну, типа, ты сейчас потусишь на хате и поедешь в бар. Она, ладно, хорошо. И вот они идут на экскурсии, вот такие вот. Все, пришли, посмотрели. И вот из туристов половина становится, опять-таки, корешами, друзьями, половина уезжает навсегда. Но я не вижу в этом проблемы, потому что, ну, нельзя всем угодить и быть со всеми другом. Так что приходите к нам в музей. Посмотрите, как мы живем в 1998 году. Ребята, вот эта вся история с браслетами, вы же все тут на доверии строится, получается. Абсолютно так. А как часто вот бывает, что человечек что-нибудь взял и не подошел? И бывает ли? Слушай, наверняка да 100% бывает. Здесь вопрос не в том, что мы хотим следить, как это часто происходит или нет. Закон вселенский кармы работает, и, знаешь, абсолютно неважно. Да хоть 10 пива унеси у меня из дома, я точно не обеднею. Но кайфово ли тебе будет потом приходить сюда и оставаться здесь с нами? Если будет кайфово, приходи еще раз, забирай. Но мы надеемся, что никто так не делает, и такого никогда у нас не происходило. А доверие — это самая главная валюта, мне кажется. Она важнее всего, и денег, и каких-то бюрократических штук. Поэтому кайф, приходи, бери, выпивай и плати за это. Не хочешь платить? Мы тебя найдем. Мы тебя найдем. Мы тебя найдем. Душ. Вот там вот душ. Ребята говорили, что воду отключают. Кстати, скоро сезон, может быть, приду. Нет, а если без шуток, кто-нибудь реально мылся там в душе? Конечно, естественно. Мы с самого начала, когда люди сюда приходят, говорим очень важную вещь. О том, что вы не находитесь в пространстве, где есть какие-то декорации.
Это реально настоящая квартира, в которой есть все для того, чтобы можно было здесь жить, встречать гостей и пользоваться всем тем, что им нужно. Соответственно, ребятки могли приезжать с самолета, с чемоданами, такие, блин, чуваки, у нас рейс, мы сейчас приедем к вам в гости, можно залетим? Да, они залетают такие... А можно помыться? Да, конечно, кайф, иди помойся, дам тебе полотенце, переоденешься в чистое, сядешь за барчик, приготовим тебе напиточек, покормим тебя. И, собственно говоря, даже если устанешь, может быть, покемарить валяльный, но вовремя разбудим, когда туса закончится. Поэтому, да, всем можно пользоваться. Самое главное, спроси, а мы расскажем. И шторочку. Можно болты-болтыры и просто... У меня вопрос, у вас там есть стиральная машина, а у меня есть сводная сестра. Вот. Может ли она приехать постираться? Это тонкие отсылки на Pornhub, который понимает только Орлов и я, и почему-то я... Это барная карта. Парни, учитывая ваш концепт этой квартиры, что на каждой же вписке происходит какая-нибудь херня. Расскажите по истории самого дикого, что вы здесь зацепили. А на камеру или потом тебе расскажу? Потом ты мне вторую расскажешь. Ладно. Короче, был тип, пришел первый раз, его привели друзья, он, раскайфовался, все классно. И, короче, наспор за 30 тысяч, а вот борода вот такая же была, и сверху вот как я. Наспор за 30 тысяч, он в круг побрился полностью, как раз в том самом душе, о котором ты спрашивал. Они заказали Яндекс.Лавка, там доставка станки, там жилет одноразовый, все. И он брился прям минут 20, там полкамина снимало его брило, и все, и был вот такой вот мужчина, а потом стал просто колобок. И укатился. Да, и на выходе я его провожаю, он очень расстроен, я говорю, чувак, а что такое? Я вообще не ожидал, что это все будет всерьез. Я говорю, ты сам взял 30-ку, пошел, типа, намазался и брился. Да не, ну просто я не знаю теперь, что жене говорить. Короче, он больше не возвращался, но ничего страшного. Либо вы не знаете, как он выглядит теперь. Да, Вообще. это легкие деньги. Не, про него сняли аниме, называется One Punch Man. Хорошая отсылочка. Твоя история, Лех. Ой, самая необычная история, которая случилась со мной или с гостями либо здесь? Вообще Про в целом. себя давай. надо Не про топи себя. себя, да вы с гостями, что здесь странного происходило? Слушай, да на самом деле куча всего, всякие мракобесы, также, знаешь, мы являемся людьми, которые изгоняют дьяволов, но мы это очень вовремя делаем, мы это делаем сразу на входе, поэтому они заходят к нам уже чистыми. Слушай, да дофига всего было, и люди, которые там пытали врываться сюда, будучи в непонятном вообще состоянии, такие, чё, не запустишь, что ли, нас? Я говорю, а вы кто? Они такие, не знаю, люди просто, типа, из рода. Такие, ну ладно, это прям буквально на днях было. Я не помню, что было. Ну окей, здесь. подожди, Ну, это там такие, все ты истории сейчас такие не для камеры. общие, ты сейчас Это такие общие что-то из говоришь, прикольного, что-нибудь что здесь- прикольного происходило. Да, была одна история с нашей подружкой, она была на супер веселе, у нас была какая-то пятничная вечериночка, играл диджей, и она решила потанцевать так, чтобы ее все видели, она забралась на стул и яростно двигала всеми своими прекрасными телесами, но в один из моментов, когда она хотела с него спрыгнуть, у нее нога застряла в стуле, и коленка у нее из передней части переместилась в заднюю часть. Вот, а потом она все равно прибегала к нам, и мы ее здесь таскали, перетягивали, помогали ей проходить, где-то садиться. Она продолжала выпивать, она была с какой-то специальной штукой для того, чтобы нога у нее продолжала двигаться, но потом с кайфом продолжала ходить, но больше на стуле никогда не садилась. Парни, на самом деле уже хочется поговорить про кухню и бар. С кем это можно сделать? Так не надо про нее говорить, иди на кухню, шеф тебе все расскажет. Погнали. Это барная карта. Ребят, мы на кухне, Илью вы уже знаете, а это Максим. Максим, за что ты здесь отвечаешь? Привет, я шеф, отвечаю за кухню, кормлю людей. Все, за что я здесь отвечаю. Расскажите вообще, какая идея заложена у вас в вашей кухне и в баре? Давай с кухни начнем. Давай с кухни. Ну, мы не ресторан, как все уже поняли, поэтому еда простая. То, что можно было бы съесть на вписке, достав из холодильника, попросив, может быть, кого-то приготовить. Но есть и специалитеты, как доширамен, например, когда мы переделываем дошик привычный в настоящий рамен, подаем его в заводской упаковке с приколом. Какая-нибудь
Домашнюю тушенку мы делаем из индейки, потом добавляем ее в макароны по-флотски. Такая еда, которая всем понятна, близко, ну и вкусно, естественно. Иль, когда ты бар составлял, о чем ты думал, что ты закладывал туда? Но хотелось выдержать концепцию самого пространства, но при этом, чтобы человек продолжал себя чувствовать комфортно, не давить на него напитками. Хоть мы там и делаем спешлы, можем приготовить классику, каждый из нас, но хотелось бы услышать желание человека, который к тебе приходит в гости, там, либо по ощущениям, либо там, да, банального виски-кола, мы сделаем его простым и вкусным. Есть понятие, да, комфорт-фуд, это вот такой комфорт-дринк. Неважно, что ты пьешь, мы точно это сделаем вкусно. Главное, чтобы ты здесь отдыхал. Лонг сделаете? Да, конечно. Не зашквар? Нет. Сколько стоит? 800 рублей. Он стоит дороже, чем все остальные напитки, но мы его делаем очень крепким, таким, что достаточно 2 на вечер самому смелому из наших гостей. Макс, меню вон там меняется довольно часто, да? Все верно. Чем ты руководствуешься, когда придумаешь, что там будет? У меня есть пул блюд в районе 40 штук, которые мы меняем, просто ротируем каждую неделю разные. Стараемся, чтобы было что-то без мяса, что-то с рыбой или с морепродуктами, что-то холодное, горячее, салат, суп. Окей. Кстати, мы не обсудили с вами вашу ценовую политику. Я так обратил внимание, она достаточно демократичная. Я не в малой части хожу сюда, потому что пивко 350. Я соскучился по этим ценам, наконец-то. Вы специально держите планочку не очень дорогих цен? Да, это все делается, опять же, из-за дружественной атмосферы, чтобы ты здесь не думал о том, сколько ты потратишь, а пришел действительно отдохнуть здесь и не считать деньги, которые у тебя остаются на счете. Окей, какой у вас средний чек? Ну, от 1,5 до 2 это можно выпить один напиток точно и поесть несколько блюд, и то выпить рюмочку. Ребята, то есть что получается? Мы реально в кои-то веки потратим всего 2000 рублей? Да что, таноса не будет? Получается так. Володь, доставай калькулятор, давай заказывать. Готово. Доширамен, 550. 550. Горячие бутерброды, как дома, 350. Домашний паштет с багетом, 350. Сколько вышло? 1250. Денег много еще. Что будем пить? Выпьем мы коктейль, который называется «Зука». Что это? Это, помнят, наверное, все рекламу вот этого порошка. Ну, конечно. Просто добавь воды. У нас есть основа, это вкусовая водка, которую мы добавляем морс. Мы переделали коктейль, который называется Cape Codder. Сделали его своим основным, одним из флагманских напитков. И сами варим морс. Он, конечно же, домашний. Единственное, что мы его делаем густым настолько, чтобы у тебя было ощущение, что ты пьешь кисель, находясь у себя в квартире. Окей, и какую водку туда можно добавить? Разные вкусы. Ваниль, клюква, малина, гуава, лайм, груша, грейпфрут. Давай гуаву попробуем. Да, давай. Кайф? Сколько стоит? Сколько стоит? 650 рублей. 150. Володь. Вышло? 1900. А соточка, расскажи про соточку. Да, у тебя остается как раз-таки 100 рублей. Мы каждому гостю, который к нам приходит, в счет добавляем соточку. Она так и выглядит в чеке, когда ты его получишь при расчете. Мы предлагаем скинуться на блага, которые предоставляет этот дом. В уборной можно найти огромное количество средств для женской и мужской гигиены. На столах всегда стоит чистая вода, которая пополняется. Есть чай, кофе, молоко, сахар. На входе мы предлагаем выпить рюмочку. Ну и часто ты можешь в течение вечера здесь нарваться на рандомный шотик в том числе. Поэтому мы предлагаем скинуться на то, что здесь происходит, и дать этому проекту дальнейшую жизнь. 100 рублей. Камбуча тоже бесплатная? Да, бесплатно. Тогда я себе, когда пробовать буду, еще стаканчик камбучи налью. Давайте пробовать, ребят.
Ну что ж, друзья, давайте начинать. Начнем с нет, не с бутера. Начнем с камбучи прекрасной и, самое главное, бесплатной. Стоит вот здесь баночка. Я так давно не пил камбучу. А прикольно, мне нравится. Подожди, так, стоп. Камбуча — это гриб, правильно? Да, Который типа кваса делает что-то. типа того. А она вишневая или как клюквенная? Мы добавляем разные сиропы, чтобы был вкусовой. В данном случае, по-моему, малина мята. Малинку добавили. Прикольно, прикольный напиток. Бесплатный. Бутеры. Ну, бутеры реально как дома на вписке, когда была вечеринка, когда вот типа надо похавать что-нибудь. Давайте пробовать. Хлебушек поджарен. Тут у нас колбаска, сыр, мазик и яйцо. Яйцо. Все это запеченное. Вточить таких 3, милое дело, запивая камбучи, еще разочек укушу и перехожу к паштету. Далее. Домашний паштет. Дается вот хлебушек, как это называется? С багетом, багет. Сразу комментарий, не понимаю, почему не пожарил. Было бы вкуснее. Это так, обратная связь. Ага. Прям здесь сижу, сразу говорю. Паштетик. Вижу там какую-то зелень и сверху, изюм, видимо. Клюква, вяленая клюква. Ой, простите, тогда ошибся. Вяленый клюкву шеф поправляет. Паштет какой? Из чего? Куриный. Печень. Да. Окей. Паштет очень отличается от того, что мы пробовали в Митце, но не в худшую или лучшую сторону. Он другой. Я вижу зелень вот там внутри, и она прям чувствуется, такая сильная-сильная. Паштетик вкусный, такой нежный, на хлебушек мажешь, кушаешь. Вообще вот эту баночку я вточу с удовольствием. Сколько стоит домашний паштет? 350 рублей. 350 рублей, повторю, ребята, это подарок судьбы. И главное блюдо. Доши рамен. Палочки. Рамен настоящий. Как мы знаем, рамен это в Корее, рамен в Японии. Посмотрим, с чего это состоит. Ну, во-первых, я обратил внимание, вот здесь вот какая вот, какую камеру? Вот в эту камеру. Покажет. Доши рамен. Как говорится, товар года 2022. Пацаны заморачиваются, кстати. Давайте посмотрим, что состоит. Ну, во-первых, это дошик, понятно. Но как они его доводят? Во-первых, здесь у нас вот яичко, я вижу, жареное. Здесь ни хрена себе грибы шитаки. Дальше курочка. Мне очень хотелось попробовать, что вот это такое. Это типа кимчи, да? Это маринованная капуста. Так, а теперь самое главное. Подожди, вот еще не попробовал. Какие-то водоросли. Что за водоросли? Водоросли комбу. Ушли. Хрустят. Так, прикольно. Ну и легендарный дошик. И в конце берите ложечку. Кстати, очень круто, бульон меняется. Я же знаю, какой дошик на вкус. А здесь, благодаря тому, что все это добавлено, оно приобретает совершенно иной вкус. И, знаете, что я скажу? Вот это блюдо, это не то, что прям вот похавать. Но если с бодуна, на мой взгляд, опять же, субъективно, но если с бодуна прийти к пацанам, взять бутылочку пива и вот это в сандали, и это вообще пух-пулемет. А теперь переходим к напитку из бара. Смотрим. Так, как ребята предупреждали, это твист на Кейп Кодер. Какая водочка у нас, Илюх, там? Гуава лайм. Сейчас проверим. Лайм вижу, гуаву не вижу. Вот так это выглядит. Огромный стакан, это, наверное, 400 миллилитров. Прикольно. Реально чувствуется, что этот морс, который не совсем морс, очень густой, насыщенный и очень плотный.
А водочку, которую мы добавили, добавляет вот этот немножко тропический вкус. И у тебя такой клюквенно-брусничное, вот такое плотное что-то. И там добавлена тропическая нотка. Это прикольно, прикольно. И огромный стакан, еще раз повторюсь. Стоит он у нас сколько, Илюх? 650. Центр Москвы. Подарок судьбы, ребят. Переходим к нашей рубрике «Всем не угодишь», где зачитаем ребятам комментарии о них из интернета. Это барная карта. Парни, давайте тогда с обратной связи с моей по еде напиткам. По еде. Доширамен. Я уже говорил, что это отличное блюдо. С похмелья к вам прийти, взять пивка, его накернуть. Паштет. Вкуснейшая закусочка. Прям очень вкусно. Что я ел-то еще? Бутеры! Я вспомнил, бутеры. Бутеры это прям реально как дома. В целом я этого и ждал, потому что, я уже сюда довольно часто хожу и знаю, что здесь можно покушать. По поводу напитков. Это вкусно, Илюх, ты всю правду сказал, но я поломанный человек. Ребят, это мой выбор, но это моя проблема на самом деле. Очень вкусный коктейль был, Илюх. А теперь я глоточек надел. Чего я взял? Нормально. А теперь мы перейдем к нашей рубрике «Всем не угодишь», где мы зачитываем плохие комментарии из интернета ребятам из заведений, но вы нахрен сломали мне передачу. Во-первых, я узнал, что вы удаляетесь из Яндекс.Карт, из Google карт. Особо не афишируемся, да, нигде. И я нашел только один ресурс с какими-то отзывами, но там все отзывы были это 10, все отзывы были 10 оценка, и 2 9 оценка. И мы немножечко все переиграем. Я сейчас сначала зачитаю эти комментарии из интернета. Это будет первый комплиментарный, получается, выпуск. Я вам скажу, кто это написал, а вы, скажите спасибо, наверное, этому человеку. Давайте начинать. Так, пишет вам Анастасия Белова. Обожаю сюда зимой ходить. Самое душевное место в Москве, где можно и в МК поиграть, и караоке попеть в курилке. 10 баллов поставил. Было такое. Было. Да. Приходи Пела, играла. Было. Пела и пила. С караоке было? Ну, ничего страшного. Она с собой брала. Микрофон, Да, переносное радио. Ладно, давайте следующее. Настя Мусинова. Любимое место в Москве. Настоящая семья. Приходишь в плохом настроении, тебя выслушают. Есть проблема, помогут хорошим советом. Обнимут, если грустно. Поболтают до утра. Люблю вас. Знаете такую? Конечно. И мы тебя любим. Не один Вот скажите ей куда-то. Вот здесь я, наверное, поломаюсь, потому что он вот такой, но это будет последний комментарий. Итак, Макс Белов. Здорово, Максан. Камин из. Это как любовь из, троеточие. Попасть в 2007 год, спеть песню под гитару, сыграть в Battletoads на приставке или наспор зарубиться в фифу, выпить лучший коктейль в Москве, посмотреть кино большой компании, съесть уникальный доширамен, послушать стендап и накинуть на вентилятор из зала, не знаю, про что он говорит, подружиться со всеми алдами и стать алдом, до 5 утра петь Меладзе, поучаствовать в тематических вечеринках, найти своего любимого бармена, найти новых, лучших друзей на всю жизнь, пожалеть, что не пришел сюда раньше, проиграть в карты, выиграть в бильярд, уснуть на кресле, закусить домашними соленьями, выдохнуть, после рабочей недели лампово посидеть в четверг или разнестись в пятницу. И я еще даже не начал перечислять. Камин навсегда. Это успех. Ну, это наш, да, один из любимых лучших друзей, и так он проводит почти 4 дня в неделю у нас. Представь, каково ему. Ну, проплаченный просто. Ребят, действительно нет в интернете плохих отзывов. Ну, придите сюда, составьте свое мнение, может, вы его первым оставите. А мы, ребят, давайте-ка перейдем к Блицу. Блиц! Задаю коротенькие вопросы, а вы отвечаете, да как хотите, отвечайте. Бывают ли здесь проблемы с соседями? Нет. Нет. Да. Только с соседями по этой квартире.
Не бывает проблем с соседями, бывают проблемные соседи. Хорошо. Пиво или коктейли? Одно за другим. Смотря какой день недели. Или Коктейль. Пиво. водка тоже? Водка подходит ответ. Если в бане, то коктейль. Если на свидании с малышкой, то пиво, конечно. Что бы вы еще добавили сюда? Друзей. Ну, короче, записывай. Надо 2 телека нам. Приставку поновее. Желательно джойстик. Чуть медленнее. Медленнее что? Медленнее все. Медленнее Теперь что? быстрее. Чуть медленнее записываю. Ладно, ну короче, нам несут много крутой ретро-темы, это круто, но мы немножечко хотим еще современного барахла, так что телек, если вдруг у кого-то там от 40 желательно диагональ, чтобы можно. Я бы добавил только шумоизоляцию. И все. Я бы добавил угольный гриль, но нельзя. Спасибо. Самый залетный гость на вашей памяти? Ну, Такой типа, залет. залетный, это который, ну, его здесь не должно было быть. Я? Но он пришел. С этим проблемка. Да, пауза, Хотите, пауза. слева направо начните? Да, у меня было много, конечно. Да, делай. Начнем потому, что самые залетные сюда не заходили, но они хотели. Поэтому таких было много. Но, как я и сказал, мы умеем фильтровать хорошего от плохого. Поэтому не было залетных у нас гостей. Они все остались за дверью. Самый глупый вопрос, который вам задавали гости. Где выход? Там же где вход. Поехали. Там, где туалет? Какое пиво есть? Такой есть вопрос. Хорошо. В ванну писать можно? Что самое вкусное? Лё. Он кладет там. на жесть все на меня. Серфинг? А если я поссал в ванну, типа, где взять полотенце, чтобы вытереть? Хорошо, что не посрал. Ладно, и напоследок, парни, если бы вы здесь не работали, приходили бы вы сюда? Ну, конечно, поэтому так все и сделано. Я не знаю, но в старый ходил всегда. Я бы не выходил. Да, я приходил точно. Я бы точно приходил бы сюда, если бы здесь были бы такие чуваки, которые здесь работают. Кайф. Спасибо, парни. Это было классно. Чё? Чё, блядь, Cheers! Наконец можно расслабиться. Просто маленький нельзя было. Я это бомбу делаю глубинную. Если что, раз видим. Так, носочки белые. Все белое. Ай, шайтан, вода. Это барная карта. Ребят, на самом деле хотелось поделиться с вами, что бывает еще и вот такая концепция. Я-то здесь уже давно завсегдатай, потому что я люблю вот такую атмосферу домашнюю. А вы самое главное не забывайте, что вы на канале Агробар. Меня зовут Алексей Косичка. Кстати, мы недавно создали телеграм-канал, куда выкладываем бэкстейджи, общаемся с вами в непринужденной атмосфере. Вот здесь будет QR-код, тоже подписывайтесь туда. И самое главное, увидимся где-нибудь в Москве. Валите, а я поиграю, посижу. Возможно, девушка. Подойдешь? В мегаполисе ночного стресса отдохнуть, чтобы без напряга. Мы расскажем, как за пару креслов и покажем тебе карту баров. Вставляет со старта, это барная карта.